Уважаемые коллеги, пройдет совсем немного времени, и все те, кто сегодня поддерживает то, что происходит в результате вот этой так называемой военной спецоперации, будут горько сожалеть. Потому что эта спецоперация унесет больше человеческих жизней в сотни, а может быть и тысячи раз, чем те жертвы, которые за 8 лет там появились. Причем жертвы-то были с обеих сторон, об этом тоже почему-то умалчивают. И то, что скрыта была поддержка сепаратистов на востоке Украины от нашего государства, тоже умалчивают. Вот поэтому кто там прав, кто виноват, разбираться еще будем долго. Был в течение этих 8 лет. Но сегодня очевидно, что якобы для того, чтобы отомстить вот за эти жертвы, готовы принести в жертву многократно большее количество людей, пролить кровь не только украинских граждан, жителей Украины, стереть с лица земли украинские города, но убить неизвестно какое количество, мы сейчас не знаем, наших русских людей.